Одесский мотив о любви. Я стою и тихо плачу, словно скрипка в сладких стонах под рукою музыканта. Солнце, в море окунувшись, стало ярче и светлее, в поднебесье засияло вдруг волшебным бриллиантом. Волны счастья и покоя, до краев заполнив душу, отозвались тихим эхом и в твоей душе раскрытой. В этом страстном поцелуе мы слились в одном желании, наслаждаясь каждым мигом этой сказочной сиюты. Губ твоих, родных и милых, жаркий поиск и находку буду помнить я до тризны. Нет другого варианта. Я стою и тихо плачу, словно скрипка в сладких стонах под рукой музыканта.